мы говорили, что проводим аудит трех больниц, перинатального центра, Руднева и детской больницы. Ну, ситуация на самом деле плачевная. Плачевная почему? Потому что больницы больницами, там лечили людей, но учетом и менеджментом там никто никогда не занимался, поэтому программ учета там нет, все данные находятся на каких-то листиках и на каких-то грузбухах еще с советских времен. Крайне неудобно пытаться посчитать вообще остатки лекарств и те проблемы, которые мы видим уже сразу. Ну, например, по некоторым больницам арендная плата за торговые точки, размещенные на территории больниц, в 4-6 раза ниже, чем среднерыночных цен. Мы инициировали обращение к облсовету, там есть комиссия по коммунальной собственности, мы хотим, чтобы все конкурсы на аренду мест в больницах и любых других бюджетных организациях проходили точно так же как мы делаем конкурсы по транспорту в прямом эфире чтобы все понимали кто выиграл по какой цене эта цена должна быть рыночной это те деньги которые поступают кстати в бюджет если кто-то платит в 4-6 раз меньше значит кто-то кому-то эту разницу компенсирует наличными деньгами это называется коррупция этого быть не должно Кроме того, мы планируем в течение трех-четырех месяцев в этих трех больницах поставить программы учета полные. Мы привлекаем донорские деньги из ЕС, за которых оборудуем компьютерной техникой. И хотим, чтобы там был полный учет и полное понимание у каждого жителя области, какое количество, каких лекарств есть в каждой из этих больниц.